В понедельник около 10 часов утра в Лазаревском районе в Рыбацком поселке на берегу на одном из катеров произошло возгорание. Как удалось выяснить у очевидцев, трое молодых людей ремонтировали судно. Шуруповерт включили, вот искра, видимо, была. Их трое было, один пошел зачем-то, а двое взорвались. По словам сотрудников скорой помощи, молодые мужчины получили термические ожоги 3-й степени. Это более 70% повреждения тела. 11 минут 11-го на пульт диспетчера 03 поступила информация, что в поселке Лазаревском, улица Рыбацкий поселок, в 50 метрах от дома номер 1, произошел взрыв. В бригаде скорой помощи они были вывезены навстречу, попутным транспортом навстречу. Пострадавшие были доставлены в городскую больницу номер 1. Сразу же они были госпитализированы в отделение реанимации, где начаты необходимые мероприятия по их лечению. В это же время сразу была произведена консультация с краевыми специалистами. Выработана единая тактика лечения этих больных. Все необходимые медикаменты, специалисты, оборудование в настоящее время в нашей больнице есть. 27-летнему Антону удалось выпрыгнуть, а происшествие молодой человек не распространяется, беспрестанно курит. Плохо. Это случилось плохо. Узнав о случившемся, к зданию медучреждения стали приходить родственники, друзья и коллеги молодых людей. Всего около 50 человек. Мой друг попал в больницу с ожогами, нужно сдать кровь. Тут же я обзвонил своих друзей, все остальных друзей. Все примчались, кто может сдать кровь, помочь другу. Владелец судна от каких-либо комментариев отказался. Ребят, пожалуйста, мою технику не снимайте. Сейчас выясняются обстоятельства случившегося. Никаких прогнозов относительно пострадавших врачи не дают. На данный момент в Лазаревской больнице делают все возможное, чтобы спасти молодых мужчин.